Ну, ребят, что я вам могу сказать? Начинаем мы с не очень хороших новостей, да. А именно с криминальных новостей. ТЦКшники продолжают воровать людей, уже продолжают воровать это инвалидов, да, инвалида первой группы. Насильное человека удерживали пять дней, родители умнички, не опустили руки. И когда наняли адвоката, человек нашелся, грубо говоря начинает уже забирать многодетных отцов. Кто-то сейчас будет кричать, вот, нас торгали, там еще что-то. Слушайте, там такие замечательные, прекрасные детки, я смотрела сюжет. И у них четверо детей. Ну, кто-то все-таки будет орать, а чем он да, от нас отличается. Я хочу сказать, что те именно семьи, которые занимаются детками, их трогать не надо. И напоминаю, у Рустыма мне сегодня два заседания, одно заседание на 11 часов, а одно заседание на 14 часов. О, сейчас я перезагружу. Поэтому сегодня у меня состоятся, как всегда, дебаты. Суде. О, спасибо за комплименты. Я сегодня решила пойти в таком немножечко стиле. Это в оранжевой красиво майке. Вот в такой юбке. Я ее уже показывала, что я покупала стекальнее, подлинная черная. И мой эксклюзив сегодня это обувь. Хотите покажу? Вот такая обувь, вот такие рыбки, тапки. Мне очень понравились. И вот у меня такое сегодня настроение. Настроение боевое. Поэтому решила сегодня пойти в таком стиле. Значит, ребята, я писала 30 серпня этого года о том, что зверные про заключения над еще до э, похищения да, у моего ребенка планшета телефон. Значит, вчера я писала, ой, была в райотделе. Ну, э, или все-таки внесли они, да, в, виде, э, э, в ЕРДР, да, или не внесли. Значит, сразу говорю, они не внесли, но э, отказной материал, да, вот бумажку, они мне не дали. Ну, понятное дело, что они будут тянуть до каких чертиков непонятно. Но мне, в принципе, их отказ теперь и не надо. Я и без него спокойненько справлюсь. У меня есть фотографии того, что мы с ребенком писали, поэтому то уже не я буду с них спрашивать. И вообще мне фиолетово, что будет с теми людьми, кто обокрал сначала ребенка, а потом решили не возбуждать уголовные дела. Ну, значит, это говорится, да, значит, и нужнее. Поэтому жду сегодняшних заседаний. У меня сегодня два, и завтра еще одно на Но... девять. Четкие, да. Спасибо большое. Тапки очень понравились. Вот такое настроение. настроение хорошее, поэтому как-то так. Одесса, привет. Поэтому... Алина, я уважаю ваше мнение, но я его не поддерживаю. Я еще раз говорила, что я под настроение, да, хорошо губы в разный цвет. Это мое желание. Это мои губы, <свят> это мой карандаш. Камеру пониже. Ребята, не надо мне вот это писать. Все, ребята, до 11 часов первое заседание будет на 11-ю другое друг, заседание будет на 14-ю Поэтому до связи, до встречи. Вышло сказать, что я живая, со мной все хорошо, но геноцид украинского народа продолжается. Теперь взяли даже за инвалидов и многодетные семьи. До связи. Пошла пить кофе, свет далее, пошла пить кофе.